А, для местной стен газеты а, можно да. интервью для фейсбука для фейсбука интервью да. следующее происходит удар в Ребят, давайте делать вечность. поэтому мы и... играем здесь жестко и бильярдные шары иногда удары проходят но при правильной постановке ударов расскажите о начале движения к ракета вот сегодня такой решающий матч Первый. Ракетное движение на Украине началось с 1992 года в своей когда президент Федерации ракета Украины Семен Александр Владимирович в спортмагазине по... Олимпия купил мы, набор ракета, выготовленный на местной Кировоградской фабрике. Отлично. Какие Перспективы ждут вообще украинских ракет. Украинское движение к Основная цель украинского кракета выйти на международный уровень для того, чтобы конечно, в конечном итоге записаться в Всемирную Федерацию к а общее движение к стать опять олимпийским видом спорта. Какие места вы рассчитываете занять в европейском чемпионате по ракетам в этом году мы поедем ознакомительной поездкой, а я думаю, на следующий год, ну, хотя бы в десятку. Спасибо, спасибо вам за такой прекрасный вид спорта, который вы э, зародили в Киеве у нас на родине. И мы надеемся, что мы еще не раз с вами встретимся в Европе. В Европе встретимся, в Новую Зеландию поедем. В Новую Зеландию. Сделай, правильно,